Представляете, всего месяц кушает клеточное питание Success Siberia от интернет-магазина Success Together и получила шикарные результаты по здоровью. Прошел хронический кашель, нормализовалось давление, работа сердца улучшилась. Давайте посмотрим историю. Здравствуйте, я Громова Валентина из Санкт-Петербурга. Хочу выразить огромную благодарность создателям сибирской технологии, которая просто поставила меня на ноги. Был момент, когда мне было очень плохо с сердцем. Мне дали 2 капсулы препарата кардиовитин, и через некоторое время мне стало лучше, лучше и лучше. Я выписала всю коллекцию, всю линейку этой коллекции и стала принимать все это как надо. И вы знаете, но у меня еще побочное явление – кашель, который душил меня 2 года. Я не знала от него, как избавиться. И вдруг я поняла, что я не кашляю. У меня кашель исчез. Так что я очень благодарна этим людям. Огромное спасибо. А сейчас я перейду вот на новую коллекцию. Называется Success Day и Success Night, которую я буду принимать. Я надеюсь, что она мне очень поможет. Я попробовала одну часть, и мне очень понравилось. Приму, посмотрю и тогда расскажу о своем впечатлении в другом интервью. Всего хорошего. По вопросам заказа пишите мне в личку, подробнее расскажу и помогу заказать. Доставка во все страны мира. Будьте здоровы!